Решил залепить небольшой ролик, ну, как бы обзор. Он, кстати, будет полезен тем, кто сейчас выбирает себе строительный пылесос на смену или наоборот хочет приобрести. Раньше не работал с пылесосом, а штраблевал так, в маске, в респираторе. Речь пойдет о относительно новинке. Это бошевский строительный пылесос ГАЗ 1225P. Появился он, по-моему, относительно недавно, ну, может, где-то год назад, там, чуть больше, чуть меньше. Я его присматривал где-то, наверное, если не соврать, там, с конца лета или с осени прошлого года, 21-го. И, в принципе, ну, по тем там заявленным там характеристикам, да, или по обзорам, которые я видел в интернете, он мне, можно сказать, приглянулся там своей компактностью, там, производительностью, и у него есть несколько фишек, о которых я расскажу чутка позже. Значит, до этого у меня был пылесос Adventure, по-моему, 20-й, это зеленый Bosch, я работал Makita, я работал Metabo, работал с пылесосом бошевским ГАЗ, по-моему, 35-й. В принципе, ни один из этих мне так, скажем так, меня так не удовлетворял, как вот непосредственно этот. Друзья, коротко, я не буду там расписывать все какие-то там характеристики его технические, все это есть в интернете, можно залезть, там, погуглить, там, почитать какие-то отзывы. Я здесь скорее выскажу какое-то там свое мнение, чему нравится, чему не нравится. Про историю покупки, наверное, никому не интересно. Единственное, могу отметить, что сейчас, конечно, ценник, не сказать, что конский, но подрос с Нового года довольно-таки прилично. Когда я смотрел этот пылесос, он на рынке стоил в среднем где-то там 15-14 тысяч рублей. Это было буквально перед новогодними праздниками, была идея его там купить на Новый год, старый продать. И уже после Нового года ценник начал подрастать, там что-то там в районе 20-ки, 22, там, сначала спецоперации, ценник стал вообще конский, причем я скажу, более сейчас их где-либо найти довольно-таки проблематично, и вообще, в принципе, по бошевскому инструменту такое впечатление, что поставки просто перекрыли. Если смотришь там Петрович, там, не знаю, там 220 вольт, там, или там Оксидон, там Леруа, по-моему, больше практически нет. Но если есть возможность купить его, скажем так, по некоторому дисконту, или в принципе вы готовы отдать за него почти 30-ку, это будет, в принципе, хорошая покупка и удачный выбор. Он мне обошелся совершенно случайно, уже где-то в середине марта. Я его покупал в районе 18 тысяч рублей. Это, я считаю, это было довольно-таки удачной покупкой. И мне, можно сказать, свезло, я его в Македонию забрал последним, можно сказать, с прилавка. У меня было такое мнение, то есть когда они уже там стоили порядка там, 25 тысяч рублей, мне сложилось так, мне сначала показывали, это я смотрел по интернету, думаю, через интернет заказать, скорее всего, либо ошибка, либо там у них что-то там цены не обновили, причем после того, как я разместил заказ, он у них из наличия исчез. Я думаю, как один пылесос во всей сети, наверное, там заметили какой-то там. Нет, все получилось по чесноку, приехал, забрал, все, я очень доволен. Так, ладно, вернемся к пылесосу. Сейчас посмотрим его функционал и, собственно, в двух словах, чем он мне, собственно, приглянулся, и там, поработав с ним, грубо говоря, пару месяцев, я понял, это такой мастер-кар. Так, собственно, вернемся к самому пылесосу. Значит, что я просто буду говорить, что мне нравится, можно сказать, зацепило в работе и от чего я буду, наверное, отталкиваться в дальнейшем. Первое, это фиксируемый хобот, то есть пылесос можно за собой таскать. И этот раствор он не выскочит, и не придется там слезать с инструмента, обратно его засовывать. Он фиксируется поворотом, есть фиксатор. Правда, для этого есть такая некая ленточка, она отстегивается именно для того, чтобы тащить его за собой.
но, честно говоря, ни разу не пользовался. И, честно говоря, вот эта опция вызывает некое сомнение. Понятно, да, есть розетка для подключения электроинструмента и есть два режима работы, то есть принудительный и при работе с электроинструментом. Второе – это его плоская крышка. То есть на эту крышку можно положить штраборез, ну, можно даже какой-то инструмент. Плюс, когда он едет в машине, на него можно положить какой-то там не очень тяжелый ящик. Это в пику от Метабо пылесоса Makita, где такая полукруглая, так сказать, крышка, с которой всегда обычно там все сваливается. Можно там на него, грубо говоря, там сесть, перекусить, перекурить там, или попить кофейку. Второе. У него довольно есть фиксатор. Это фиксатор шлангов, также на него можно намотать удлинитель. Собственно, что очень удобно, не надо там заматывать там вокруг пылесоса это шланг, даже там засовывать его под ручку. Собственно, это очень удобно в плане транспортировки. И, в принципе, если пылесос не нужен, смотал вот сюда, грубо говоря, подсунул, и у тебя этот шланг не валяется под ногами, к нему никто не ходит, и случайно там его никто не проткнет, а потом все ходят со шлангами замотанными скотчем. У него есть, покуда мы смотрим его заднюю часть, у него опять же таки есть функция обдува, то есть переставляется сюда шланг, он работает на выдув, это очень удобно продуть ящики с инструментом, сам инструмент и плюс себя. Единственное, внимательно, чтобы не было мусора на фильтре. Фильтр лучше проверить, потому что может вылететь какой-нибудь там камень, дай бог, там саморез куда-нибудь в глаз или там в другую часть. Это что касается внешнего. Есть, я читал отзывы, что не всем нравится в плане того, что довольно-таки хлипкая конструкция, но соглашусь с тем, что пластик действительно такой тоненький, барабанистый, наверное где-то колкий, но если обращаться с ним аккуратно, бережно, я не собственно, в этом проблем никаких не вижу. Так, давайте посмотрим, что у него внутри. Основной кайф это то, что этот пылесос можно назвать без мешковым. Ну, наверняка мешок в нем есть, но мешок не выполняет функцию предварительного фильтра. Предварительный фильтр здесь вот такое вот корыто. Текстильное корыто, здесь такая пластиковое обрамление наподобие сальника. Вот это корыто выполняет роль предварительного фильтра. Мешки в принципе есть, но что это за мешки? Это обычный полиэтиленовый мешок, без ручек, без ничего, укладывается, собственно, сам пылесос, там, не знаю как, на дно, только для того, чтобы этот мусор было удобнее утилизировать. Есть две защелочки, куда, грубо говоря, там не на бантике, просто зажимается пылесос, чтобы под, скажем так, силой, там, можно сказать, там, не знаю, там, всасывания, он не засосал его там, обратно. И, в принципе, все. Можно пользоваться без этого мешка, но в этом случае вам просто придется этот мусор высыпать, и пока вы высыпаете, и половина будет на полу, и вы сами пыльные. А здесь довольно-таки удобно, то есть взяли, мешок собрали, хотя картер все равно, то есть сам поддон, он все равно в пыли, и чистить его приходится. Жаловались, я видел также в интернете на то, что через этот фильтр вот в этих местах он все равно подсасывает пыль и, ну, клеит какой-то там, не знаю, там, дверной уплотнитель, там,
еще, ну, я, честно говоря, не вижу в этом проблемы, потому что пылесос сам по себе после работы, он весь пыльный, и что снаружи его чистить, что чуть-чуть там, вытряхнуть и протереть там тряпкой, проблемы нет. Основное это вот отсутствие вот этих фильтрующих мешков, потому что по себе знаю, то есть это и при выезде там, на каждый объект задача, чтобы у тебя там был комплект мешков, их надо где-то купить, заказать. Плюс они стоят, даже уже там, не знаю, макитовские, по-моему, не оригинальные мешки, сколько там, 5 штук в комплекте, мы тогда покупали, по-моему, уже заказ. То есть тебе приходится либо закладывать их в работу, либо отдельно расходить. И когда люди привыкли, что строительный мешок стоит там, от 7 до 10 рублей там, в каком-нибудь Леруа, а тебе там за мешок там, просят там, 300-400 рубчиков, а иногда на объекте их уходит штук 5. Это если там большой какой-нибудь дом, особенно если это кирпич. Ну, такой момент. Плюс еще что, система очистки. То есть, по-моему, даже в инструкции есть, в каких-то обзорах, то есть здесь на поддоне металлическое кольцо. Оно, в принципе, служит для того, чтобы вот этот на поддоне, на предварительном фильтре, чтобы этот фильтр, ну, грубо говоря, сохранял форму и при всасывании у пылесоса, фильтр тонкой очистки, ну, чтобы, грубо говоря, это не прилегал к нижней части пылесоса и производительность была выше. И почистить вот этот кожух можно там нехитрыми действиями включить и выключить пылесос несколько раз, тогда это кольцо за счет всасывания поднимается, потом опускается, поднимается, опускается, и тем самым фильтр, можно сказать, самоочищается. Я, честно говоря, пробовал там несколько раз делать, и эффект очень слабый, и куда больше срабатывает, когда ты, допустим, отстегиваешь турборез и на работающем пылесосе там несколько раз делаешь, и там прямо чувствуется, что с периодичностью на 5-10 раз он сосет лучше, не сосет, а всасывает. Ну, на этом, наверное, и все. Ну и из фишек это вот этот, ну, грубо говоря, там насадка патрубок, она идеально подходит для сантехнического патрубка 50-го. У меня штроборез Makita, на нем стоит, на нем пристегнут этот патрубок. Я вставляю, не обматываю ни изолентой, ни скотчем, он нормально держится. Единственное, вот здесь есть уплотнительная резинка, которую надо подпихнуть. Ничего не отваливается, потому что это такая проблема, когда ты куда-то залазишь, у тебя выскакивает, тебе надо спускаться, обратно все это втыкать, с утра надо обмотать скотчем, вечером этот скотч надо отрезать. Ну, с Makita тут проблем такого нет. Сейчас я вам покажу это изделие. То есть вот всем известная Makita 150. Вот это у нас сантехнический патрубок. Он поворачивается, он держится, потому что там есть резиночка. И, собственно, непосредственно вот этот раструб. То есть мы вставляем, все, он держится, и он не вываливается. С ним можно, собственно, менять положение, как тебе удобно. И вот я от этого, честно говоря, просто в восторге. Лучшего придумать нельзя. Ну, на этом, наверное, и все. Кто досмотрел до конца, тот молодец. Все, парни, arrivederci.